На данный этап времени жители нашего города наблюдают задыбленность практически уже во всех районах. По оперативной информации, которая поступила нам из оперативно-координационного штаба Главного управления в Днепропетровской области, вероятнее всего это связано с пожаром под Киевом, где горят леса и торфяники. На данный этап времени вся информация мониторится и постоянно уточняется. Просим жителей не поддаваться панике, а придерживаться следующих действий. В первую очередь, ограничьте пребывание на улице. Заберите детей с улиц, особенно если у них начался кашель. Также э, постарайтесь увезти с улицы пожилых людей и тех людей, которые страдают хроническими заболеваниями в верхних дыхательных путей. Э, в помещении обязательно закройте все окна, проводите частую влажную уборку. Также, если вам необходимо выйти на улицу, оденьте влажную марлевую повязку. Людям, которые уже надышались загрязненным воздухом, нужно как можно быстрее промыть горло и нос теплой водой и употреблять больше жидкости, негазированную воду, компоты сухофруктов, либо кефир. Просим не поддаваться панике, находиться сейчас в помещениях, закрывать окна и при поступлении какой-либо новой информации будет обязательно сообщено жителям нашего города.